Ты, наверное, знаешь, что в природе есть такое явление, как полная луна. Знаешь, Да, да? знаю, да. Каждый журналист это знает, это почувствовал в беседах. Но сегодня канцлер Ангела Меркель, бывшая канцлер Германии, кажется, тоже наступила на эту полную луну, потому что она сказала, что война и виноватые Балтийские страны, Польша и, конечно, коронавирус. Слушай, что это за пионерский лагерь? Что это за комсомолка? Да, ты знаешь, я Меркель не люблю. Я сейчас объясню почему, но так заявлять, конечно, это верхний вообще цинизм, высший цинизм. Не Путин, оказывается, виноват в том, что развязана война, а страны Балтии, коронавирус и Польша. Замечательно. Понимаешь, я не люблю Меркель, потому что все время, пока она была канцлером Германии, она замечательно работала с Путиным. Просто замечательно. И «Северные потоки», и 1, и 2, и дружба, фройндшафт, и да какая Украина, какое там вот Россия, вот это наш главный партнер. Понимаешь, после того, как ее, в общем-то, духовный наставник Шредер, который 10 лет был канцлером Федеративной Республики, который после того, как перестал быть канцлером Федеративной Республики, стал одним из руководителей «Газпрома», переехал в Москву и зарабатывал огромные деньги с Путиным, а она пришла ему на смену. Ты понимаешь, Шредер — это вообще потрясающая история. Мы же понимаем, что он явно был коррумпирован Путиным еще на посту канцлера ФРГ. Мы же понимаем, что он явно был или агентом ФСБ, или КГБ еще раньше, или просто агентом влияния России. Ну так не бывает. Ты 10 лет канцлер такой великой страны, Германии, и потом на побегушках у Путина в Москве за огромные деньги. А почему я говорю на побегушках? Мне рассказывали президенты стран СНГ, когда они встречались в своем кругу с Путиным, в Москве это было, Путин, чтобы произвести на них впечатление, Шредер там сидел за другим столом, он подозвал его вот так: «Герхард, иди сюда». И тот побежал. Побежал на глазах у президентов стран СНГ, которые были в ужасе. Они охренели просто, потому что если вчерашний канцлер ФРГ, 10 лет он был канцлером, напомню, бегает так по зову Путина, то Путин, значит, всемогущий, наверное. Слушай, но Меркель, может сейчас Путин показывал с пальчиком Меркель? Пойди сюда. я Мы не знаю, должны... что он показывал Меркель, но у Меркель очень странная биография. Она же с Германской Демократической Республики. Отец пастор, и не репрессировали его. Она и пионерка, и комсомолка, и бывала в Советском Союзе. Ну, мне Саакашвили рассказывал, как она приехала в Грузию к нему и говорит: я тут была еще комсомолкой в Тбилиси. То есть очень странный персонаж. Я не удивлюсь, если рано или поздно откроется то, что она являлась агентом КГБ или ФСБ. Не удивлюсь. Потому что все, что она делала, в основном было направлено просто на союз с Россией против Украины. Поэтому эти ее откровения, она хочет отбелиться, я не знаю, что она хочет. Она виновница в том числе, персональная виновница в том числе, войны России с Украиной. Не надо было подыгрывать Гитлеру, оговорился по Фрейду. Не надо было подыгрывать Путину. Не Ну вот, надо было подыгрывать Путину. Вот и все. Дмитрий, но контекст, именно то, что она сейчас сказала, контекст вот времени, да, он совпадает с этой конференцией лжи, да, ты знаешь, это Да. валдайская, так называемая, где бумажный тигр свою мифологию продолжал, ну, как будто распространять. И сейчас кажется, что вот Меркель, она вписывается очень хорошо, потому что это мифотворчество, что ну, создает Россия, да. Ну, Меркель как перчатка. Вы знаете, что стыдно? Стыдно то, что бывший 10 лет канцлером, почему 10? Больше? Меркель больше была канцлером Да-да. ФРГ. Столько лет канцлер ФРГ
страны, которая делает потрясающие машины, Мерседесы, там, BMW, Audi и так далее. Страны, которая делает аэробусы с Франции потрясающие, которая делает такое медицинское оборудование, Siemens и так далее, которая делает такие чудеса вообще в плане научно-технических прорывов, в которой такая медицина, такая промышленность, такое все. И вот эта канцлер ФРГ Меркель, она так заискивала перед президентом России Путиным, России, которая не делает ничего вообще. Только нефть умеет качать и продавать. Все. Они кнопок не делают, скрепок не делают, спичек не делают. Ни черта. Голая страна, голый Ладно. король. А И что она за комплекс тогда это? Ну, они же понимают, они же не тупые. Что это за комплекс? Это коррупция примитивная? Я считаю, что два варианта, три варианта. Или она и такие, как она, являются агентами российских спецслужб, или они коррумпированы, или и то, и другое. И агенты, и коррумпированы. Потому что никогда ни Сталин, ни Брежнев, ни Путин не жалели денег на подкуп зарубежных лидеров, зарубежных журналистов, лидеров общественного мнения, депутатов, министров, политиков, кого угодно. Они огромные деньги на это тратят. И слушай, ну уже, Арманд, слушай, ну уже в Великобритании сегодня, ну вот на днях буквально, изобличили депутата от Англии, который в Европарламенте был. Он сказал, да, я работал, я за русские деньги продвигал русские нарративы, да, действительно покаялся, сейчас будут, не знаю, что с ним делать. Ну, таких куча. Да. И в Латвии таких немало. Да. Да. Слушай, насчет этого Валдая, какой мультик хотел показать Путин? Что это? Ну, конечно, мы смеемся здесь, да, но все-таки это мифотворчество, да, она не так наивна, да, они же это делают годами, большевики это начали даже, да. Конечно, ничего нового Путин не показывает. Все это давно известно. То, что он делал на Валдае, не только там, называется одним простым словом из 4 букв – блеф. Они знатно блефуют. Они растопыривают пальцы, они делают такие страшные глаза, страшные лица. Мы такие, мы такое можем. Мы такое сделаем, и вы там смотрите. Мы глазом не моргнем. Блеф. Чистый блеф. Они понимают, я хочу сказать, обратившись к европейцам и к американцам, русские всегда, много веков подряд, понимают только один язык. Язык силы. Когда с ними говоришь с позиции силы, они как шелковые. Но для этого должен быть Рейган, должна быть Тэтчер. Иначе они будут наглеть. А если их будут бояться, они будут наглеть еще больше. Их не надо бояться, с ними надо разговаривать очень жестко и конкретно. И тогда они придут в сознание мгновенно, моментально. Ты увидел какие-то, не новости, но какие-то нюансы новые, которые вот сейчас он предлагал там этой лжи, да? Увидел, что Он ничего не может. Это политтехнология, да? Он ничего не может нового предложить. Мы же понимаем, что его интересует захват Украины. Ничего нового на повестке дня у него нет. Но он очень волнуется, переживает, что американцы, не дай бог для России, поставят в Украину томагавки. Этого он боится конкретно. Потому что, слушай, ну сегодня уже 40% нефтеперерабатывающей промышленности России выведены из строя. Россия бомбит украинские города, бьет дронами и ракетами по энергетике. Ну и мы показываем, ну смотрите, вы так хотите? Мира не хотите, хотите дальше нагнетать. Ну смотрите, что мы можем. Мы бьем сейчас своими ракетами «Фламинго», своими дронами и другими ракетами по энергетике России. И успешно бьем. Ну, Белгород 2 дня подряд практически в блэкаут. Я уже не говорю обо всем остальном. Так это без томагавков. Он прекрасно понимает, что Трамп злой. Трамп не хочет выглядеть клоуном, которого сделало это ничтожество по фамилии Путин. Сделало в плане, ну, я тебя сделаю сейчас.
Он не хочет выглядеть клоуном Трамп. И это понятно, он лидер самой могущественной вообще страны, если что. И когда какое-то чучело будет показывать в ответ на его расположение пренебрежение, он будет действовать. Поэтому Путин не случайно на Валдае говорил о томагавках. Он встревожен. Если Украина без томагавков такое творит с его экономикой, то что будет с томагавками? Просто можно выносить все подряд. Вот это был его главный месседж. Все остальное опять половцы, печенеги, все это херь такая. Боже, какие половцы, какие печенеги. Мы не знаем, что было у нас тут 100 лет назад. Какие половцы? О чем он? Больной человек. Ну, он не человек вообще, это же не человек. Слушай, как ты видишь вот ну, вот, то явление, когда говорят, Путин там в информационном пузыре где-то, да, и он не понимает или ему там посылает что-то. Как ты видишь это? Ну, это тоже миф, да, что он как в каком-то пузыре, он же не такой, не, он тупой, но в то же время он же понимает, что ну, все же видят, что он... Арман, Вот. немножко не так. Ну, Сегодня любой лидер, любой просвещенной страны мира имеет информацию из разных источников хотя бы благодаря интернету. Ну, я знаю, президент Зеленский все время смотрит, что происходит в интернете, читает платформы, смотрит видео. Ну, иначе же невозможно. То есть ты должен видеть разные точки зрения. Что у Путина происходит? Он получает, как когда-то Брежнев, доклады о происходящем в папочке. Я знаю, как это происходит. Мне разные президенты об этом рассказывают. Тебе дают папочку, в которой до одной страницы обязательно текста напечатана выжимка, все самое интересное и важное для тебя, что происходит в мире. Но тут опять же схема работает, знаешь как, тут можно манипулировать сколько угодно, тут простор для манипуляций. Ты можешь в эту папку класть такое, что тебе нужно. То есть самый главный человек становится не Путин, а хозяин папки, тот, кто кладет туда информацию. Это первый источник его. Дальше. Источники его информации – это те, кто имеет к нему доступ непосредственный. Ну а теперь представь тех, кто имеет к нему доступ. Это люди, которые являются долларовыми миллиардерами в основном, потому что в России любой крупный силовик, любой губернатор – это всегда практически долларовый миллиардер. И вот они к тебе приходят, ты Путин, они к тебе приходят. Даже если у них есть плохие новости, они у них, конечно, есть. Он 1000 раз подумает или докладывать это, потому что он сегодня на войне, этот силовик, допустим, да, делает огромные деньги. Коррупция там такая на войне, ну просто дух захватывает. Поэтому для него каждый день пребывания на посту для силовика российского – это огромные деньги. И он думает, ну я сейчас скажу Путину, что плохо дело, что нас теснят или мы не удерживаем фронт и так далее, но он меня может выгнать с поста. И я перестану зарабатывать огромные коррупционные деньги. Поэтому он этого не говорит. И из страха не говорит тоже, и из других, по другим причинам не говорит. То есть Путин имеет, на мой взгляд, искаженную информацию и благодаря этим папочкам, которые он получает ежедневно, и благодаря докладам своих приближенных, которые боятся и не хотят говорить правду. Но если бы он мог зайти в интернет и посмотреть многообразие точек зрения, это было бы понятно. Но он же туда не ходит, потому что там американцы за ним следят оттуда. Он в этом уверен. Американцы специально сделали интернет, чтобы следить за Путиным. Поэтому он компьютер не открывает. Телефон, у него нет его смартфона. Это исключено. Для этого бывшего брежневского КГБшника исключено иметь средства такие коммуникации, потому что через них американцы будут за ним следить. Поэтому этот больной, как говорят у нас в Украине, хвора людина, вот он получает информацию только таким образом. Поэтому у меня есть убежденность, что он не имеет полной информации.